О, девчонки, вот хочу вам показать на примере. Муж пошел в новом на работу, но пришлось работать. Как итог, новая толстовка черно-белая вот в таком вот состоянии. Смотрите. Вот. Буду стирать порошком корейским. Как постираю, покажу результат. Самое интересное. Так, вот постирала, мокрая она еще. Ну вот. Раз, два. Вот как отстирала. Вот. И вот эти вот, видите, все. Вот таким я стираю только.